Апеляційної справи. Які виявили, які виявили, які виявили, що така, так. Трошки вийшли з опізанням. Я прошу вибачення, наскільки у нас здіймалося, що все закона була справа. Хто називається судове засідання? Судове засідання з'явилися прокурор гармаш, доставлений. Винувачений Ставінський мус, так і з'явився його захисник в Хмельницький. Здесь є фіксація технічного засоба секретар Чуйко. Так. Так, у нас всі учасники процесу висловилися, так да? переходимо до судового дебатів, будь ласка, проєкту надається поля. Я повністю підтримую свою апеляціонну жалобу. И еще раз хочу сакцентировать внимание на том, что объективных, допустимых надлежащих доказательств о том, что найденные предметы в домовладении Федоренко принадлежат ему ни на сегодня, ни на тот момент у работников милиции не, не было. Он был незаконно задержан. Поэтому э, то, что он сел в машину к Михаилу Сю, он был свободным человеком. И в этом преступных действий Михайвуся не может быть в априори. А по поводу всего остального, то мы просматривали видеозапись, и это единственное объективное доказательство есть на сегодня. Потому что работники милиции показания меняют, путаются и фактически говорят неправду, даже в том, что он подъехал сзади и запер служебный автомобиль. Поэтому его действия, угроз. Насилия физического, обзываний в адрес работников милиции не было. Машин служебного он не забирал. Это все фикция. Он имеет постоянное место проживания, это как характеризующие данные. Имеет работу, имеет жену, других несовершеннолетних детей. Скрываться никуда от суда следственного не будет. Я глубоко убежден, что наоборот будет сопутствовать тому, чтобы разобрались все-таки, кто у нас совершил преступление, те, кто украли человека, или те, кто его фактически, благодаря их помощи, он был освобожден, что могло бы быть дальше, только можно догадываться. Может, как газ это нашли. Никто этого не знает. Поэтому я прошу мою полиционную жалобу удовлетворить и изменить Михаилусю, Саминскому Сюр. Антону Викторовичу с, с содержанием под стражей на особо особисто То, что Полностью поддерживаю слова адвоката, апелляцию адвоката. Хотелось бы сказать, что насколько я это вижу, прокуратура следствие полностью пытаются всеми силами оставить меня в тюрьме, хотя для этого нет никаких причин даже. Видим несоответствие, пишут одно, даже когда просят меня задержать, потом говорят другое, видим то, что человек не был задержанный, это подтверждено, когда разговор был с ними на улице еще, то, что они сами пишут, ну получается сейчас, что они говорят уже, что он был задержанный. Как это получилось, ну я думаю, это будем выяснять уже Суд в самому суді. Прошу звільнити мене з підвартою і припинити до мене більш метку міру запобіжного заходу. Прокуратур, прошу відмовити задоволення даною перецінної скарги, упало слідчі у суді Соснівського районного суду залишити прямо. Дякую